на ветру душа, словно старый флаг. Она о многом грустила, плакала и смеялась. Ведь когда-то был сделан первый шаг, и мир был огромным, как пуховое одеяло. Она грела ладони в лучах весеннего солнца, прятала нос, когда хрустели дороги, молчала в метро, встречая вагоны, и писала стихи, распуская себя на строки. Среди ярких огней верила в чудо, возвращаясь домой почти под утро. Оставалась на кухне, встречая новое небо, пила горячий чай с белым хлебом.